Надо кое-что изменить. Всем привет! Мы сегодня играем в какую-то игру. Я не знаю, как она называется. И, она взломана. Мне понравилось взломана. И мой друг взломал. Вот он здесь. Хотите поздороваться? Скажи что-нибудь. Здравствуйте, я тоже блогер. Ну, только начинаешь. Он хочет стать блогером там. По играм. С телефоном. Да. Вот я покупаю. Смотри. Мне нравятся какие-то эти. Здравствуйте, дорогие друзья. Мы играем Вот. в игру мотоциклы. Вот синий. Хотите возьму? Нет, не надо. Вот, я Вот буду такой возьму. гонять. Так, мне надо сейчас взять график. Так. Управление. Так. Газ на авто вручную. Так. Руль. Наклон. Я люблю. Так. Наклон. Газ не авто. А вручную. Вот. Мы заходим. Ну и вот. Получается у нас вот. Так. Кстати. Понятно. Встречка. Вот. Ой, блин, разбился. Блин, ничего не видать. Кстати, подождите. Вот, погоняем сейчас. Вот. Вот. Давайте сейчас без звука пока. Вот. Но я не буду ее включить. Короче, всем пока. Я пошел. Можно сейчас смотрю, как у меня канал называется.